Привет, друзья! Сегодня будем готовить соус Blue Cheese. И как многим, наверное, уже стало понятно из названия, главным ингредиентом в этом соусе является голубой сыр, сыр с плесенью. Этот соус делает любое блюдо изысканным, а некоторые преображают просто до неузнаваемости. Само собой, он понравится тем, кто вообще любит голубой сыр. А если не любите, значит просто вкусно еще не пробовали. Все остальные ингредиенты в этом соусе привычны и знакомы. Сливки, мускатный орех и белое вино. Приступаем! На небольшом огне в сотейнике доводим до кипения жирные сливки. Я обычно использую 22%. После закипания сливки нужно поварить максимум минут 5, не забывая постоянно помешивать, чтобы они не пригорели. Затем добавляем голубой сыр, половину всего количества, раскрошив его на небольшие кусочки, и щепотку мускатного ореха. Тщательно перемешиваем так, чтобы сыр почти полностью растворился. И добавляем белое вино, тщательно работая лопаткой, чтобы быстро его вмешать. После этого смесь нужно поварить еще минуты 3-4. И в самом конце добавить оставшиеся кусочки сыра. Готово! Готовить соус Blue Cheese лучше прямо перед подачей, добавляя оставшиеся кусочки сыра в самый последний момент. Как вариант, вместо белого сухого вина можете попробовать использовать вустерский соус в тех же количествах. Тоже получается очень вкусно. Этот соус просто идеальный компаньон к мясу, красной рыбе, куриным крылышкам, овощам, в том числе и свежим в качестве дипа. Я же больше всего его люблю со стейками. Аппетитными, вкусными стейками. Вот и сегодня я поджарю себе рибай и съем его с соусом Blue Cheese. Подробный рецепт как соуса, так и рибая вы сможете найти в блоге. С вами был Саша Cooking Time. Пока-пока!